Приветствую всех у себя на канале, меня зовут Кристина, я путешествую и понемногу живу в разных странах. Сейчас мы находимся в городе Сием Рип, что в Камбодже, и сейчас у нас по плану посетить самую главную достопримечательность не только Сием Рипа, но и, наверное, всей Камбоджи, потому что она даже изображена на флаге этой страны. И это, конечно же, Ангкор Ват, крупнейший индуистский храмовый комплекс, построенный, если я не ошибаюсь, в XII веке. В общем-то, Ангкор Ват, осмотр этого храмового комплекса делится на малый круг и большой круг. Плюс есть различные храмы, которые находятся еще более далеко. За них уже взимается отдельная плата, чтобы до туда доехать, потому что ехать до туда далеко. Вот, в общем, малый круг стоит $18. Это на тук-туке, который будет с нами посещать, собственно, все эти храмы. Ну, точнее, он будет нас довозить до этих храмов, ждать, пока мы там погуляем, и ехать дальше с нами. Вот, $18, что малый, что большой круг. Единственное, сейчас нам нужно будет доехать до места, где продаются билеты в Ангкор Ват. Они продаются не на входе, а немножко в другом месте, в городе, неподалеку от центра. В общем, сейчас мы едем за билетами, покупаем билеты, а потом уже, собственно, едем непосредственно на эту экскурсию. Вообще, посмотреть руины древнего Ангкора можно не только на тук-туке. Кроме этого, вы можете арендовать байк или велосипед и отправиться исследовать руины самому. Но лично мне показалось, что поездка на тук-туке будет наиболее комфортной. Не нужно самим выбирать храмы и составлять маршрут, да и к тому же, гуляя по очень большой территории храмов, довольно быстро устаешь. Поездка на тук-туке от одного храма до другого – это отличный способ отдохнуть, охладиться от ветерка, который тебя обдувает, и полюбоваться прекрасными пейзажами. В общем, мы купили билеты. Смотрите, билеты можно купить, получается, на 1 день, на 3 дня, на неделю. Ну, не знаю, больше можно или нет, но вот вроде вот эти 3 точно можно. Мы купили на 3 дня. Чтобы купить билеты на 3 дня, вас будут фотографировать. Посмотрите. И стоит это на 3 дня $62, да? На получается? один билет, да. Один билет, один человек, $62 на 3 дня. Вот. Смотрите, как происходит оплата. Тут разные кассы. Кассы на 1 день, на 3 дня и на 7 дней. Идеальный баланс – это, конечно, 3 дня. И вот мы подходим на кассу, там, где 3 дня написано, там прямо написано $62 один билет. Оплата происходит либо в долларах наличкой, либо риэлами вы можете оплатить, там прям курс написан, по какому они их, условно говоря, меняют. Либо же можно картами оплатить, ну, карты, естественно, не санкционных банков, ну, соответственно… Наверное, Union Pay каких-нибудь… Union Pay здесь где-то принимают, но мы не проверяли. Все, мы погнали? Все, пойдемте, а вы погнали с нами. Да. Ехали мы с ветерком. Кстати, идея брать именно тук-тук очень хорошая, потому что, по крайней мере, пока мы ехали, было очень прохладно, очень свежо, прям прикольно. При этом свободные руки, можно поснимать окрестности, посмотреть на окрестности. Короче, прикольно. Я прям рекомендую брать тук-тук, берите тук-тук. Здесь сюда проверяют билеты, просто проверили, скрепили скрепочкой наши 2 билета. Дырку сделали. Дырку, да, пробили, видать, что. Как наверное, в советских машинах. Это, наверное, знаете, как будет? Каждый день одна дырочка условно. То есть вот если на 3 дня мы взяли, значит она 3 дырочки, к примеру, сделает, и по дырочкам будет смотреть. Вот, все. Поняла, как это происходит. Если видите дырку, то вот она. Смотреть. Идем смотреть чудеса. И снимать, показывать вам. Я уже давно мечтала побывать в удивительном древнем городе Ангкоре и посмотреть на руины некогда могущественной кхмерской цивилизации. Этот потрясающий комплекс храмов был когда-то духовным и политическим центром Великой Кхмерской империи и до сих пор поражает своей масштабностью и красотой. Ангкор был столицей Кхмерской империи, которая существовала с 9 по 15 век. Эта империя была одной из наиболее мощных и развитых в регионе. Вы только представьте
представьте себе, в этом городе жило до 1 миллиона человек. Я читала, что в те времена в Лондоне было всего 50 тысяч жителей. В этом месте не то что каждый храм, каждый камень пропитан историей. Кроме того, Ангкор не просто пережил века, он пережил и смену религий. Изначально индуистский, он стал буддийским. Все это в окружении прекрасных джунглей, которые добавляют мистической атмосферы. Особенно интересно, что несмотря на свою величественность, Ангкор был заброшен и практически забыт на несколько столетий. Он был заново переоткрыт для западного мира только в 19 веке. Самый знаменитый храм этого великого города — Ангкор-Ват, куда мы и отправились в первую очередь. Ходим, гуляем по самому непосредственно Ангкор-Вату и то, что находится рядом с ним. В общем, я вам, конечно же, сейчас не смогу рассказать всю эту историю, потому что она очень древняя, ее очень много разных фактов, идет голова кругом. Я вчера вечером специально, мы смотрели с Кириллом несколько фильмов про этот Ангкор-Ват, мы смотрели несколько на ютубе видеороликов, я очень много читала и Википедию, и другие различные статьи, но я все равно нифига не запомнила. Я запомнила лишь одно, что вот эти изображения, которые здесь есть выгравированы, ну, в общем, вот это вот слово. Вот. И они все описывают историю вообще, что здесь происходило. И это, конечно, очень впечатляюще. Само сооружение просто потрясающее. Оно такое большое, оно такое величественное. Сам факт того, что ему уже около 900 лет, это просто завораживает. Представляете, несмотря на потопы, которые были, и на все такое, оно все стоит. Круто. Мне кажется, это очень удивительным и впечатляющим. А вам? Пишите комментарии. Ангкор-Ват – это настоящая легенда и гордость кхмерской культуры. Он был построен в начале XII века королем Сурьяварманом II в честь бога Вишну. Он задумывался как земное воплощение небесной обители Вишну. Интересно, что Ангкор-Ват переводится как город-храм. И уверяю вас, он действительно огромен, как целый город. При входе нас встречают массивные ворота и длинный каменный мост, ведущий к основному комплексу. А сам храм окружает ров. Он не просто для красоты. В древние времена он служил защитой от вторжений. Основной храм построен в виде 3 уровней, представляющих гору Меру, центральную гору в индуистской мифологии. А самое высокое место — это центральная башня, с которой открывается потрясающий вид. Но мы туда подниматься не стали. Рекомендую походить по залам и коридорам храма. Здесь вы найдете удивительные барельефы, рассказывающие истории из индуистских эпосов, а также из кхмерской истории. Эти рельефы — настоящее искусство. Каждая деталь вырезана с невероятной точностью. Ангкор-Ват относится к самым грандиозным монументальным сооружениям на Земле. Знаменитый храмовый комплекс ежегодно посещают свыше 2 миллионов туристов. Ангкор-Ват олицетворяет цивилизацию кхмеров, и изображение именно этого храма помещено на гербе и национальном флаге Камбоджи. Удивительно, что Ангкор-Ват хоть и включен в список всемирного наследия ЮНЕСКО, но так и не включен в список чудес света. Но лично в мой список чудес света он точно вошел. Ну что, мы посетили самый первый и самый главный храм, это Ангкор-Ват, а сейчас мы едем в другой храм. Как он называется? Батон. Сейчас. Байон – это часть великолепного архитектурного комплекса, расположенного в исторической области Ангкор-Тхоп. Этот храм возвышается над джунглями и поражает своей уникальной архитектурой и богатой историей. Храм был построен в конце XII века во время правления короля Джаявармана VII и был посвящен буддийскому искусству и религии. Один из самых впечатляющих аспектов Байона – это его башни, увенчанные более чем 200 огромными лицами, известными как улыбающиеся лица Байона. Они считаются одними из самых загадочных иконографических изображений. Ученые предполагают, что лица могли принадлежать самому королю или представлять божественных святилищных стражей. Мне очень понравилось это место, и я не могла перестать их фотографировать и снимать.
Я в восторге. Это, пожалуй, лучшее место. Ну, не конкретно этот храм, а вообще весь этот храмовый комплекс. Лучшее место пока что, где я когда-либо бывала. Я очень восхищена. Мне очень нравится. Мне одни эмоции. В общем, обязательно сюда приезжайте. Это то место, которое обязательно стоит посетить. Если вы будете в Юго-Восточной Азии, заедьте в Камбоджу, посетите этот храмовый комплекс. Ну что, Кирилл, куда мы сейчас приехали? Это еще, да, очередной храм. Идем смотреть. И здесь так красиво, но нам придется подниматься очень-очень высоко. Смотрите. Наверное, ой, нет, отсюда не видно. Короче, нам надо будет подняться на самый верх. Храм Такео – это одно из впечатляющих сооружений в знаменитом храмовом комплексе Ангкор. Храм поражает своей монументальностью и строгостью форм. Храм Такео был построен во время правления короля Джаявармана V в конце X века и служил центром религиозных обрядов и медитации. Он является одним из немногих храмов в Ангкоре, который остался недостроенным. Возможно, это было связано с какими-то историческими обстоятельствами, но именно этот факт делает его особенно интересным для исследования. Храм Такео выделяется своими массивными пирамидами и бесконечными лестницами, ведущими к вершинам. Он считается одним из самых высоких храмов в Ангкоре. Его центральная башня, хотя и недостроенная, возвышается на высоту более 20 метров. Мы не смогли устоять и, конечно же, забрались на самый верх, чтобы полюбоваться видами. Ну что, мы поднялись, а вот туда уже на самый верх мы не будем подниматься. На самом деле, когда ты целый день ездишь по этим храмам, ты уже немного устаешь, они уже немного приедаются, и прямо вот заходить туда внутрь уже даже как-то и лень, если честно. Вот, поэтому мы туда прям подниматься наверх не будем. Сейчас так по кругу обойдем, посмотрим, что с той стороны, и уже спустимся и поедем обедать. Ну что, мы пришли в кафешку, в ресторан. Я бы даже сказала, очень такая она уютная, красивая. Здесь кхмерскую еду подают. Я немножко стесняюсь, потому что мы взяли с собой нашего тук-тукера. Нам стало очень как-то не по себе, что мы будем обедать, а он нет, целый день нас катает. Вот, в общем, пришли, сейчас будем пробовать кхмерскую еду, но это будет пробовать Кирилл, я не буду. Я решила особо не рисковать и взять просто обычный жареный рис в этот... Как это по-русски? Ананас. С ананасом, да. Вот, но вообще цены здесь, конечно, довольно-таки высокие, особенно для Камбоджи. Ну ладно, пообедаем быстренько и погоним дальше. Хочу поделиться с вами удивительным явлением, которое можно наблюдать в Ангкоре. Представьте себе, древние храмы, забытые на века, теперь постепенно поглощаются джунглями. Это почти как в фильмах про постапокалипсис, но в реальной жизни и невероятно красиво. Когда Кхмерская империя ушла в забвение, храмы были заброшены. Джунгли, которые когда-то отступили перед строителями, начали медленно возвращаться. Одним из самых ярких примеров является храм Та-Пром, в который мы и приехали. Здесь деревья выросли прямо из каменных стен, и корни обвивают руины, создавая невероятные композиции. Та-Пром – один из самых известных и фотографируемых храмов Ангкора. Он известен также как храм джунглей. Его исходное название на кхмерском языке – Раджавихара, что означает «храм королевской обители». Из-за своего неповторимого вида и атмосферы Та-Пром стал популярным местом для съемок фильмов. Он был использован в известном фильме «Лара Крофт. Расхитительница гробниц» с Анджелиной Джоли. Так как храм поглощают джунгли, сейчас проводятся активные работы по реставрации и укреплению структуры храма, чтобы сохранить его для будущих поколений. Вообще побывали мы в храме Лары Крофт. Лара Крофт. Да. В честь Лары Крофт.
заключительный храм на сегодняшний день? К моему огромному сожалению, когда мы приехали в заключительный храм первого дня, я была уже очень уставшая и не запомнила название этого храма. И в итоге так и не смогла найти его в интернете. Храм был очень красивый и довольно большой. Если вы знаете название этого храма, обязательно пишите в комментариях, мне будет очень интересно прочитать. Привет! Ну что, наступил второй день нашего путешествия по джунглям Анкора, и мы отправляемся на большой тур исследовать древние руины этого чудесного и мистического, загадочного древнего города. Да, Кирилл? Все верно, все верно. Ну все, мы поехали, а вы с нами. В первый храм нашего большого тура. Пойдемте посмотрим, что тут. Самый первый храм, который был в нашем большом круге второго дня, это храм Приру. Очень величественный и монументальный. Это трехъярусный храм, и его высота поражает воображение. Он достигает около 25 метров, что делает его одним из самых высоких храмов в Ангкоре. Вы только посмотрите. Это кто тут у нас? В общем, Кирилл поднялся по сложной лестнице, а я обошла здание и нашла здание храма. И нашла вот такую деревянную. Умом взяла. Это лень, это все лень. Однако храм Прируб не только величественен, но и обладает особой атмосферой. Красные и багровые тона его каменных стен играют необычными красками под лучами солнца, создавая неповторимое зрелище. Его декоративные элементы символизируют космические и духовные аспекты, что придает месту особое сакральное значение. Когда-то он служил местом религиозных обрядов и церемоний и был посвящен богу Шиве. Храм Восточный Мебон построен в X веке и представляет собой важный архитектурный памятник, посвященный богам Шиве и Вишну. Удивительные рельефы и скульптуры, изображающие богов и сцены из мифологии, украшают этот храм. А один из особых элементов храма – это изящные каменные слоны, размещенные вокруг него. Они символизировали могущественность и священность. Также стоит отметить впечатляющих каменных львов, охраняющих вход в храм. Этот храм был небольшой и очень похож на предыдущий Прируб, поэтому мы быстро его осмотрели и отправились в следующий. Итак, мы приехали в третий храм нашего большого круга. Кирилл, как он называется? Та-Сом Темпл, да? Та-Сом Темпл. В общем, он уже отличается от предыдущих двух. Предыдущие два были такие прям красные, как вот кирпич какой-то, а этот уже такой зеленый, коричневый, не коричневый, а серый какой-то такой. И вот здесь тоже головы эти изображены, и вот эти корни деревьев, которые мне безумно нравятся. В общем, пойдемте его смотреть. Он мне еще понравится тем, что он такой среди джунглей, и ты такой заходишь, тут прям джунгли. Храм Та-Сом был построен в конце XII века, посвящен буддизму и символизирует мир и гармонию. Здесь можно встретить каменные статуи лиц с улыбками и узоры, выполненные с удивительной точностью. Один из самых известных элементов храма – это огромные деревья, переплетающиеся с его каменными стенами. Этот необычный альянс природы и архитектуры создает удивительную атмосферу. Прогуливаясь по территории храма, можно почувствовать связь с историей и уважение к той цивилизации, которая создала этот уникальный памятник. Вот посмотрели мы вот этот третий храм, который у нас на большом круге. Вот он прям мне очень понравился. Он прям вросший в джунгли. И мне очень нравится вот это сочетание природы, конечно, и архитектуры какой-то, вот древних руин, которые
прям вот в этих джунглях, в природных условиях. Здесь еще достаточно тихо, туристов не так много. Вообще на большом круге, кстати, туристов поменьше, чем на малом. Но это, наверное, понятно. Многие, наверное, берут все-таки однодневный тур, потому что не каждый задерживается надолго. Вот. И, в общем, здесь тихо, птички чирикают, лесок достаточно, не то что прохладно, но, в общем, не так жарко. В общем, прикольно, прикольно. Вот этот храм мне прям из всех трех предыдущих, из двух предыдущих мне понравился больше всего. Посмотрим, что будет дальше. Едем в следующий. Храм Ниак-Пиан, или как его еще называют Ник-Пин, это небольшой, но удивительный и самый необычный буддийский храм, который расположен на круглом острове. Он был построен во второй половине 12 столетия, и его уникальность заключается в его необычной архитектурной композиции. Храм был спроектирован с учетом островного расположения и водных элементов. Один из интересных фактов о Ник-Пин – это надпись, найденная из одной из стен при расчистке храма. Она упоминает Ник-Пин как знаменитый остров, привлекающий своими бассейнами, которые смывают грязь грехов с тех, кто туда приходит. Этот храм был местом паломничества, где люди приходили купаться, и, согласно легенде, больные возвращались исцеленными. Вода была важной составляющей этого храма, и 4 меньших квадратных водоема, ориентированных по сторонам света, символизировали 4 стихии – воду, землю, огонь и ветер. А сам храм символизировал баланс 4 стихий и веру в исцеление через воду. Вот это место мне очень сильно понравилось. Храм там тоже в глубине спрятан, он такой на воде, но вы, собственно, его видели. В общем, прикольно. И здесь такой ветерочек приятный, прям вообще, даже не сказала бы, что жарко. Но у нас с Кириллом вообще разные мнения на этот счет. Кирилл просто умирает от жары, весь мокрый. Он очень устал, бедный. Тем временем я такая, не так уж и жарко, да и вообще это для меня не особо-то и физическая нагрузка. Ну все, мы поехали в последний, в общем, храм на сегодня. Мы вообще сегодня очень быстро закончим, что, кстати, хорошо, потому что реально вчера уже подустали. Ну и, собственно, все, поедем уже в гостиницу. Работу нашу, кстати, никто не отменял в наших путешествиях, поэтому после того, как мы ездим по всем достопримечательностям, мы потом еще и сидим и работаем. Ну а я готовлю контент вам, дорогие мои, в том числе и у себя на канале в Telegram, поэтому обязательно туда подписывайтесь. Там я пишу также про свои путешествия. Храм Приакхан – древний буддийский храм, его имя переводится как «священный меч» или «священный город Победы». Храм Приакхан служил чем-то вроде древней школы или университета. Считается, что комплекс и прилегающий к нему город могли вмещать в себя до 100 тысяч человек. Это было настоящим мегаполисом древности. Храм имеет уникальную архитектуру, отличную от большинства храмов Ангкора, которая напоминает обширную галерею. Храм Приакхан, долгое время заброшенный в глубине джунглей, был впервые очищен и восстановлен только в 1927 году. Интересно, что при реставрации не стали полностью удалять деревья с его территории, что придает храму особую атмосферу и красоту. Здесь очень мало туристов, что добавляет особой атмосферы уединения. А еще, что нам интересного сейчас рассказали. Если встать в центре этого храма, то можно посмотреть во все стороны света. И это очень интересно. Идем смотреть. Я точно не уверена, но, судя по всему, вот это и есть этот центр. То есть можно посмотреть во все 4 стороны. Если бы мы путешествовали с гидом, то он бы нам рассказал, что это такое. А мы бы рассказали вам. Но не расскажем. Посмотрите, вот здесь очень большое дерево, и 3 года назад в него ударила молния, и вот из этого пришлось срезать. Это нам рассказал сотрудник этого храма. Вот, и вообще сейчас мы стоим как раз-таки, это сзади нас лицевая часть, главный королевский вход в этот храм.
Вот, очень красивый, и он, кстати, очень большой, он очень длинный, плюс еще по бокам куча всего разных комнат, там королевские комнаты, 2 сестры были, вот, библиотека, да, в общем, прикольный храм, вот этот последний, но жарко, капец. Спасибо, что были с нами, спасибо, что прогулялись, посмотрели это чудо, не чудо света, да, что самое удивительное, это еще не чудо света, хотя в моем личном топе это самое, что настоящее, что ни на есть чудо света. Вот, спасибо, что прогулялись с нами, обязательно подписывайтесь на мой канал, мы будем дальше продолжать путешествовать пока что по Юго-Восточной Азии и снимать все это подробненько вам. Всем пока!